Я хотел, давай это, я на твоем попробую, ты на моем. Попробуй вот. Как на нем вообще? Нам вообще удобно, я думаю. Бля, такой коротыш, блин. Включен поруч. А, все. Такой низкий. Блять, так прикольно. Как на скутере. Бля, как скутер, я бы завел, да даже не слышу, как он тарахтит. Да, он вообще на этом вообще дурак. Че, погнали? Погнали. Нормально. Ничего, так можно маленько ехать.
Бля, нормально. Денис, а если вот там по полю? Короче, руль согнулся. Как упал? Ага. И этого, лапка эта, блядь, скоростная. Надо его как-то, блядь, выпрямить маленько, а то, блядь, что-то или сцепление провернулось. Как-то это. Или сцепление повернулось. Или... А сейчас, знаете, такая полоса черная, блядь. На круг. Там, блядь, трава на кочке грязи. Наверное, хватит уже лишнего. Да нет, вот как раз прям все, заебись, вот этот, блядь, крутит. Как же, Не отвонить было просто. руль, да, Не руль, вот так вот. никак. Ну, хуй там, так. Все, погнали. Блять, а. А вот он хватает наверх. Да. Камеру снимает? А? Снимает? Да. Постирает, Долго не кончается. у меня была мысль заехать переезжать, когда он увидел, ну думаю, это, блядь, тут можно целый день просидеть. Вот эта вот дорога куда нам, блядь, нас увидит? От нас Сосновка. Где-то Сосновка. Что, поехали?
У меня полные сапоги, бля. Я там много опустил. А, похуй. Все, вот тут поедем.